О, какая метель сосен. Это вот так метет. Ветер сильный. На улице -2, ощущается как -11. Вон что в лесу творится. Снег падает с сосен. Ветром сносит снег. Успела поймать маленько, показать вам, что происходит в лесу. Снег летит. Красота. Ой, какая красота. Мы любуемся весной. Зиму перезимовали и весну перезимуем с такой красотой. Красиво же? Красиво. Всем всего хорошего.